Думаете, что встроенный смеситель это просто мода? Сейчас я расскажу вам 3 причины, почему встроенный лучше накладного. Первая причина – это эстетика. Скрытая установка – это и есть визуальная чистота. Ничего не торчит, идеально вписывается в интерьер и максимум стиля. Второе – это удобство в уборке. Знаете, чего не видно на фото накладного смесителя? Это известковый налет и грязь, которая собирается вокруг него и который очень тяжело вычистить. Третья причина – больше пространства. Нет лишних элементов, соответственно, появляется больше пространства для потенциальных полочек, как вот, например, на этом объекте. Особенно это важно в душевых зонах и в зонах раковины. А вот если сломается, то монтажный блок очень легко меняется без демонтажа стены. Мы используем только проверенные системы и устанавливаем их так, чтобы они служили годами.